Это было начало в 2012 году, 2012 году, летом, в июле месяце. Я был за пределами Украины, и мне переслали решение суда, что право собственности на наш дом, он переходит к другим владельцам. Я был шокирован, как же так, как такое может быть, такое беззаконие. Но я думаю, что в нашей стране вы же перестали удивляться многим странным вещам. Но Господь положил через эти обстоятельства научить меня и прежде всего научить меня и наставить в вере. Если мы верим в Богу, мы имеем отношение с Ним. Представьте себе, когда вы склоняетесь перед Богом, или вы молитесь к Нему в транспорте или в парке, или идя на работу, вы общаетесь с Ним, и вы не верите, что Он слышит, какой в этом. Смысл, какой сенс в этом, что вы обращаетесь к Нему, у вас нет понимания, сознания и веры, что Он принимает вашу молитву. Как бы теряется весь смысл. Смысл в том, что когда мы говорим, Он слышит нас. И жизнь крестьянина, когда небо говорит, когда Господь говорит, когда Иисус Христос говорит, а в этот период он стал для меня весьма близкой личностью, когда он говорит, я слышу его. И наша победа в нашей жизни, когда мы имеем общение с ним, и победа во многих обстоятельствах, когда мы не срываемся, когда мы не завидуем, когда мы других не осуждаем, когда мы не совершаем те или другие грехи, когда мы наполняемся нашим Господом, Его любовью, и любовь Божия вливается в сердца наши Духом Святым. Когда в вашей жизни искушение, и я скажу, есть, есть еще такое, что вы должны в своей жизни узнать, испытать и пройти дьявольская атака, и когда дьявол атакует вас в мыслях, и вы просто бессильны противостоять, и мысли что-то сделать плохое, и проходит час, проходит второй, и вы бессильны освободиться от этой мысли. Вы должны научиться этой мысли побеждать. Потому что победу, которую Бог дарует нам, Он прежде всего дарует нам в нашем разуме, в наших мыслях. И территория битвы нашей с врагом нашим, территория этой битвы – это наш разум, эти мысли – Поэтому дьявол, он посылает мысли, посылает, и он пытается через мысли завладеть нашим разумом. И нужна сила, чтобы отразить. Поэтому также наша сила в том, что когда дьявол атакует нам, нас мы должны молиться. Молиться Духом Святым. Дух Святой не дан только однажды, чтобы ты пережил радость, ты пережил счастье от общения с Господом. Дух Святой дан на каждый день, на каждый час твоей жизни. Возможно, ты находишься дома, посуду моешь. Возможно, ты находишь в дома, квартиру убираешь. Или ты, возможно, в транспорте движешься. Ты имеешь прекрасную возможность молиться Духом, созидаться Духом, назидаться Духом Святым. И от этого формируется победа твоей жизни. И когда Господь, Он добился некоторого успеха в моей жизни, когда этот росток веры, Он поднялся и укрепился, Бог допустил очередное испытание, очередную трудность. В 2013 году прошло три года уже больше, в январе месяце мы стали перед фактом, что нашему меньшему сыну Владу, который выходил вместе с моей семьей, нужно было делать операцию на сердце. И раньше нам врачи говорили, что Ребенок вырастет, где-то в юношеском возрасте, нужно ему будет поставить кардиосимулятор на сердце. А сейчас уже мы смотрим, ему и 10 лет нет, 9 лет, а ему уже надо этот кардиосимулятор поставить. Затем нам дали книжечку, где было много предписаний, что ему нельзя делать, когда ему поставить кардиосимулятор. В аэропорту, когда он проходит, он не должен проходить через эту рамку, потому что она облучает, она вносит свое негативное воздействие на работу этого кардиосимулятора, возможно, что произойдет сбой, он должен все это обходить, излучение, электродрельку в руки не брать, мобильник близко к сердцу не подносить и так дальше, и так дальше. Я когда почитал, я пришел в трезвость. Какая будущая жизнь ожидает моего ребенка? Что делать? Ребенок маленький, что родители ему говорят, на то он согласен. И так случилось, что нам объяснили, что все будет для вас сделано в наилучшем свете все авиабилеты, они будут оплачены, гостиница будет оплачена, переводчик будет оплачен, вам только в назначенное время прилететь, вам сделать операцию, еще вы там на пару дней задержитесь, и все, и дальше вы будете под наблюдением, в любой момент времени вы можете звонить в клинику, консультироваться, вроде так все хорошо, все так заманчиво. Вы знаете, Влад родился инвалидом, у него неправо, неправильно работало сердце, и в спокойное такое время, ночное время, у него ритм сердца опускался до 30 ударов в минуту. Это уже критично, и этот же человек умирает. И он мог бы умереть в любой момент, то ли днем, то ли ночью, от нагрузки физической, психологической. Он мог бы это все не выдержать. Его сердце останавливается, и ребенка нашего нет. Но у меня Господь на этот период времени что-то достиг. Он достиг веры. Он поселил веру. Я доверился Ему, что только Он поможет мне это препятствие преодолеть в моей жизни. Что Он силен исцелить моего сына. Жена говорит, мы будем поститься каждую пятницу за моего сына, я говорю, если ты говоришь каждую пятницу, я как отец, как служитель, я должен два раза в неделю поститься. И когда мы так пребывали в постах и в молитвах, то прошло четыре месяца, и назначенное время операции перенесли на позже, с апреля перенесли на июнь. Мы этому не придали значения. Дальше продолжаем молиться, поститься. Увеличиваем, скажем, длительность поста 3 дня, 7 дней, больше. В июне нам, перед, в мае, сообщают, что в июне операции не будет, переносится еще на позже, 4 июня, примерно на 18 июня 2013 года. Мы тоже как бы этому особо внимания не придали но посмотрели, что уже у нас не получается, у детей начинаются летние каникулы, и как бы уже как бы нам это не входит в наш график, у нас уже были билеты. И мы сообщили, что мы не готовы, у нас не получается, и мы не приедем в июне, чтобы нам делали операцию сыну. И когда наступил новый учебный год, осенью мы сообщили, у меня не было, была жена, что мы отказываемся от операции, и врач пришел в ярость. Он просто пришел в бешенство. Как же так? Это же ваш сын. Сердце может остановиться в любую минуту, в секунду. Вы такое позволяете? Вы мне не доверяете? Если вы мне не доверяете, все, я вас снимаю с учета, с ответственности, езжайте. И он назвал города один за тысячу километров, второй за две с половиной тысячи километров. Я к вам уже никакого отношения не буду иметь. Вы знаете, в каждый момент времени у каждого из нас разный уровень веры и сомнения подступает к нам. И мы зависим, жена, муж, разный уровень веры, папа, мама, тесть, теща, родственники. Это все влияет на нас. И время, когда мы молимся, проходит месяца, и ничего не изменяется, оно влияет на нас. Наши руки хотят опуститься, мы в вере готовы сдаться, мы не думаем, что столько много нужно стоять в проломе за ту нужду, за ту проблему, которую нужно преодолеть. И когда жена сообщила доктору, что мы не готовы идти на операцию, и она уезжала с клиники, ехала домой, она после того, что ей устроил доктор, была сильно раздавлена. Я понял ее состояние, я сказал, я перезвоню позже. Я думаю, через, через один день я ее набрал и говорю, света. Господь нашего сына, нашего влада исцелит. Но что я вижу, что я понимаю от Духа Божьего, мы должны обратить серьезное внимание на духовную жизнь наших детей. И независимо от разных ситуаций, ремонтов, от поездок, мы должны наблюдать за тем, чтобы каждый вечер мы имели час общения с нашими детьми в Его Слове, в молитве, в рассуждении, вопросы-ответы каждый день. Возможно, собрание затянется, есть исключения. Возможно, в отъезде есть исключения. Но, как правило, как график жизни, как дисциплина дня, это у нас должно быть, и исцеление придет. Влад будет исцелен. Это было сказано осенью 13 -го года, и только через три года, когда мы бодрствовали за нашей духовной дисциплиной, за нашими детьми, чтобы они пребывали в слове, за собой, исцеление начало приходить в жизнь моего сына, и я благодарен Господу нашему, что Он есть врач, исцелитель и врач с большой буквы, имя Ему Иисус Христос. Слава Ему! За эти почти четыре года наши дети подросли. Вы знаете, возможно, не всегда мы можем собраться, но у нас есть такое правило, чтобы они сами читали Библию, утром это время находили. И вы знаете, по-разному бывает. Мы к следующему соглашению пришли со временем чтобы они каждый день писали отчет о прочтении Библии. И когда этим летом был подростковый лагерь, который закончился буквально недавно здесь у нас в Виннице, в лагере «Мир и радость», для меня таким большим подарком, приятным сюрпризом было то, что вот этот Влад, меньший сын, он с другим братиком, они выиграли библейскую викторину. И когда его спрашивали, как же так, ты так хорошо знаешь Писание, он говорит, папа сказал, каждый день писать отчеты, репорты, вот я и пишу. Пребывание в Слове, оно исцеляет нашу душу, укрепляет нашу дух и исцеляет наше тело. Когда Божье Слово в нас, Божья жизнь приходит и поселяется в нас. Она изменяет не только нашу душу, она дает исцеление нашему телу. Очень важно пребывать в Божьем Слове и пребывать каждый день. Когда мы не полюбим Божье Слово, не прилепимся к Ему, как вчера мы говорили, что-то страшное произойдет в нашей жизни, Бог допустит, что мы начнем верить другим вещам. И Бог это попустит, что мы будем верить лжи. Потому что есть правда, есть истина, и эта истина ⁇ есть Божье Слово. Христос сказал, что Он есть хлеб жизни, Он есть Слово, и это наш Господь. И когда мы не внимаем этому Слову, сомнения начинают одолевать нас. Я скажу следующее. Если мы не доверяем Библии, Господу, на 100%, как написано здесь, скажем, на процентов 90%, остается еще 10%, это 10%, это та возможность, это те двери, в которые может дьявол иметь доступ к нам и сомнениями поражать нас. Друзья, когда приходит проблема в нашу жизнь, как мы сегодня называли, судебный процесс или исцеление, я должен это преодолеть, преодолеть верой, преодолеть моим взаимоотношениями с нашим Господом. И я, если это не преодолеваю, я, если сдаюсь, что-то страшное происходит в моей жизни. Что происходит? Я утверждаюсь в своем неверии. Я утверждаюсь в том, что Бог не слышит. Я утверждаюсь в том, что Первые христиане, они получали, но там еще кто-то получает, но в основной массе Господь не исцеляет, в основной массе Господь не слышит, других не слышит, и меня не слышит. И я списываю себя, я удаляю себя от общения с Богом, я перестаю приближаться к Нему, и я укрепляюсь в своем сомнении. И беда еще в том, что не только я укрепляюсь в сомнении, но и моя семья укрепляется, потому что я глава семьи, отец семейства, я задаю тон, как нужно ходить перед Господом и как к Нему нужно приближаться. И этим не только сомнение укрепляется в моей семье, я ищу оправдание, почему Бог не ответил на мою молитву. Я ищу оправдание, почему Бог не отвечает на мои посты, старания, усердие и прилежание. И эти аргументы, они созревают в моем сердце, и я нач начинаю делиться с окружающими, с моими братьями и сестрами. И я также их питаю сомнениями. И мне тоже соглашается, да, Бог слышит только отдельных людей при отдельных обстоятельствах. Но Бог желает слышать каждого из нас. И почему Господь так долго меня держал в этом напряжении, три года, пока исцеление начало приходить в жизнь моего сына? Почему Бог держал напряжение в судебном процессе тоже три года, чтобы пройдя три верховные суда, все-таки мы пришли к положительному финалу? Это для того, чтобы приблизить нас на максимально близкое состояние очистить, освятить, удалить всякие примеси, удалить всякие сомнения и научиться доверяться Ему полностью. Это когда ты едешь даже в автомобиле, и ты имеешь проблему, и ты не знаешь, как решить. Ты спрашиваешь Господа, и Он тут же тебе отвечает. Если ты находишься в обществе, и ты не знаешь, что Ему предложить, Господь приходит, Он беседует с тобой, Он наставляет тебя. Господь хочет иметь взаимоотношения с нами. И именно в взаимоотношениях с нашим Господом в этом наша жизнь. Без взаимоотношений с нашим Господом это религия, это пустота. Мы не видим смысла, мы не видим цели, и мы не готовы дальше бороться за свою свободу. Друзья, вы уедете домой братья, вас первый день работы этого служения, второй день просили и умоляли. Не сдавайтесь. Молитесь, пребывайте в Слове, поститесь, и Бог поможет вас освободить. И я должен сказать, что за победу надо бороться, и она приходит не сразу. Нужны навыки, нужен опыт в сражении когда Израиль, он вошел в обетованную землю, то Бог оставил народы на этой земле для того, чтобы они искушали Израиль для того, чтобы они им создавали трудности. Бог оставил их специально, чтобы они не расслаблялись, чтобы они не разучились воевать, но чтобы они всегда себя держали в форме. Как написано в одном тексте Писания, дабы не умножились полевые звери. Каждое поколение, оно должно было научать, то поколение, которое поднималось, молодежь, которая возрастала, научалась, должно науч, должны были научать этим приемам духовной борьбы. Друзья, дьявол – это дух, это личность духовная. И методы борьбы с ним только духовные. Почему я в последнее время говорю молитва, чтение Божьего Слова, пребывание в Слове, размышление и пост? Потому что методы борьбы только духовные. Это путь древний. О нем написано в Писании. Наступил 21 век, но этот путь древний, эти методы, они не поменялись. Они сегодня действенны, они сегодня сильны, и они сегодня приносят победу. Есть такой текст в Священном Писании, что не оставляйте друг друга разве, разве что для упражнения в посте и в молитве. Друзья, в молитве нужно упражняться, в посте нужно упражняться. Нужен навык. Я наблюдаю за юношами, которые желают себя держать в физической форме. Они каждый день сидят в спортзалах. Они покупают клубные карты и они выделяют каждый день время для того, чтобы тренировать себя. Они тренируются там. Они поддерживают свою физическую форму. Дорогая молодежь, если ты желаешь быть в духовной форме, у тебя должна также быть своя дисконтная карта где ты будешь каждый день проводить время в общении с Ним. И именно эти взаимоотношения с Господом – это залог твоей победы. Мы молимся о том, чтобы в нашу жизнь, в наши семьи, в наши церкви приходила Божья благодать, действовала, действовали дары, было исцеление – но я скажу, все это – это следствие, следствие нашего общения с Господом каждый день. И Христос сказал своим ученикам: «Не могли бы вы бодрствовать со мной один час? Если вы не знаете, сколько нужно уделять этому времени, сколько вам нужно находиться в этом духовном спортзале, я вам даю примерные направления». И если у вас не будет решения, чтобы идти туда, тренироваться там, упражняться там, вы будете терпеть. Друзья, молодежь подходит, они искренне раскаются в том, что они соделали. Я говорю, хорошо, будем молиться, будем вместе поститься. Они готовы, скажем, пароли в своих телефонах менять. Но затем проходит месяц, полтора или второй, они говорят, все, не сдержался, снова переступил черту. Я говорю, больше времени для общения с Господом, больше частоты постов, но не сдавайся. Методы борьбы духовные. Только от этого приходит победа и свобода в нашу жизнь. Итак, друзья, для чего Бог допустил эти сложные обстоятельства в мою жизнь? для меня непонятные три года назад, а совсем понятные сейчас стали. Если болезнь какая-то приходит в чью-то семью, если болезнь касается тебя, или другие странные приключения могут прийти в твою семью, непонятно для тебя. Бог хочет что-то достичь в тебе. Он хочет достичь твоего сердца, твое внимание. Он хочет достичь твоего посвящения ему полностью и на сто процентов, и Бог считается с нашей суверенной волей, с правой выбора, и Он не может переступить через это, поэтому Он предлагает, Он просит, и нам нужно научиться слышать Его нежный голос. Тактика врага другая: украсть, убить, поубить он как нахал, врывается, он не спрашивает твои желания, он врет, обманывает, он лжец. А Господь другой, он любовь. И вы должны познавать эту любовь. И когда вы в очередной раз падете, впадете, вы снова к Нему взываете, Господи, скажи, обращайтесь к Нему, что я еще не так делаю в своей жизни что свободу я не могу удержать в своей жизни. Не сдавайтесь. Вставайте и снова практикуйте духовную жизнь. И снова поддерживайте духовные дисциплины, пребывайте в них. И свобода больше и больше будет завоевывать территорию вашего сердца. Ибо за этим прилежанием, усердием и старанием стоит Господь. Ибо Он сказал, со дней, Иоанна Крестителя поныне. Царство Божие усилием берется, и прилагающие усилие восхищает его. Встанем и помолимся об этом.